Вкусно во всем. Сегодня познакомимся с шведским сливочным супом с лососем. В чем-то похож на финского собрата лаки а в чем-то взял частичку от материковой европейской кухни. Прежде всего наличием большого количества овощей, особенно хорош тут зеленый горошек, и необязательной, но очень желательной добавки копченого лосося. Шведы столетия назад погуляли по всей Европе, правда с оружием в руках, от Франции до России. Да и королевская династия у них из Франции, поэтому кухня довольно сильно отличается от соседей по Скандинавии. Для лаксопа, кстати, в переводе лакс лосось, а сопа это суп, потребуется лосось, причем двух видов: сырой и горячего копчения. Это будет изыскано. Картофель, лук и морковь. Тут прямая связь с лакихейта. А вот дальше другие овощи, которые отличаются. Фенхель, он не обязателен, хотя лучше, если хотя бы сушеные семена. Зеленый горошек, мороженый или свежий. И чеснок, довольно много. Бульон, конечно, может быть водой, но рыбный бульон очень и очень желателен. Сливки, жирность на ваше усмотрение. Просто, чтобы были не очень обезжиренные. Специи, соль, черный молотый и душистый перец а также зелень укропа и петрушки. Начнем с лосося. Финский собрат этого супа считается праздничным, а вот шведская вариация вполне обыденна. Лососевые считаются самой распространенной рыбой в Швеции и соседней Норвегии. В былые времена профсоюзы выступали в защиту. Прав рабочих есть лосося а не каждый день. Так достало в некоторых регионах пролетариат ежедневное меню с лососем. А вот для нас это празднично. Нарежем кубиками и копченый лосось, также кубиками кусочками. Его можно заменить на холодного копчения, но тогда добавлять в суп вместе с сыром. Хотя горячего копчения будет гораздо вкуснее. Картофель нарежем кубиками. Вообще в этом рецепте нарезка пожалуй дольше чем сама варка. И все кубиками. Большими как картошку, или небольшими, как морковь. Лук совсем небольшими, как и фенхер. Он не обязателен, но этот овощ, называемый еще сладким укропом, в этом супе действительно хорош. Поэтому в большей части шведских рецептов присутствует. Завершает нарезку овощей чеснок. Его совсем мелкими кубиками будем измельчать. Довольно много чеснока и не просто так. В союзе со сливками он даст сладость ни с чем не сравнимую. А если учесть, что за сладость у нас отвечает фенхель и морковь, да плюс сладковатый сам по себе горошек, суп будет довольно сладким, хотя совсем без сахара или его заменителей. Пол пучка укропа просто нарежем, покрошим, без стеблей конечно, как и пучок петрушки. И наконец товарка кастрюлю наполним бульоном. У нас есть на канале рецепт консервации бульона, рыбного в том числе, фюме. Очень удобно хранить в морозилке, затем разводить в нужной пропорции. Прогрели бульон, добавляем горошек и морковь. Доведем до кипения и будем варить минут 10. И то и другое будет очень мягким и сладковатым. Дети будут просить добавки, хотя большинство из них вареную морковь не уважают. Затем очередь картофеля. Добавили и будем варить минут 5 до легкой мягкости картошки. Чтобы сразу после этого добавить лук, фенхель, а также душистый перец. Пошли в ход ароматные добавки. Суп становится густым. И таким он и должен быть. Густые супы характерны для Скандинавии. Варим еще минут 5 до полной мягкости картофеля. Далее в ход идут еще более ароматные добавки. Чеснок, укроп и половина зелени петрушки. Вторую половину добавите по вкусу уже в готовое блюдо при подаче. Закипело, добавляем сырой лосось. Дадим закипеть ему. Видите, он сразу стал светлеть, ему не нужно долго вариться. Поэтому сразу добавляем копченый лосось. И сразу же заливаем сливками. Дадим закипеть и проварим буквально 2 минуты, чтобы все хорошо прогрелось. Суп-то у нас густой. И заодно добавим молотый перец и соль. С солью аккуратно, как и для всех сладковатых супов, тут можно промахнуться. И поэтому лучше, если досаливать уже в тарелке. Можно подавать и сразу, а можно на следующий день, но хранить обязательно в холоде. Бобовые, сливки и множество овощей не способствуют хранению при комнатной температуре. Этот суп, на мой взгляд, самый любимый девочками, большими и маленькими. Порадуйте их этим нежным, сладковатым, насыщенным и не очень калорийным супом. Праздник можно устроить за достаточно небольшое время и не очень дорого. Сытно и сладко, а за окном снежинки, красота хотя снежинки совсем не обязательно. Смоклик молтит, что по-шведски приятного аппетита. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.